И всем привет, с вами я, Яунс, и сегодня у нас будет новая рубрика. Мы будем читать разные страшные истории. Ну а вы заворачивайтесь там в одеялко, пледик там, выключайте свет, делайте себе чаек, печенюшки и приятного вам просмотра. Я уже зашел в приложение и выбрал вкладку «Жуткое». Тут есть очень много разных интересных страшилок. Я выбрал «Стук». Можете посмотреть пока что. Я буду, если что, все озвучивать, быстро читать. Надеюсь, вы все поймете. Ну и поехали. Все, загружается. Все началось месяц назад. Эти шорохи и странные поскрипывающие звуки не дают мне покоя. Каждый день проходят страхи, и я не знаю, что мне делать. В общем, больше об этой истории. В тот самый день я была на учебе. Весь день я проходила по кабинетам и, сидя за партой, слушала лекции от преподавателей. Лишь в 7 часов вечера я пришла уставшая домой. Поначалу я не замечала этих стуков, так как была очень уставшая и сразу ложилась отдыхать. На следующий день мне написала староста: «Лика, сегодня мы не идем в универ. У препода совещание». «Хорошо, спасибо, но хоть бы отдохнем». Так, я была очень обрадована этой новостью, ведь так не хотелось идти снова в универ и сидеть 5 пар. Этот день я решила посвятить лежанию на диване и просмотру сериалов по ящику. Молодец. Через полчаса я задремала, проснулась от стука в дверь и подумала: боже, только бы не арендодатель. Я подошла к двери и посмотрела в глазок. Никого. Махнув на это рукой, я пошла в комнату смотреть телевизор. Уже какая-то мистика, но не успела я взять пульт, как в дверь снова постучали. Блин. Так, я зашел в комментарии. Случайно. Блины хочет, пишет пользователи. Ну ладно, давайте продолжать. Уже в голос сказал я. Я начала злиться, подошла к двери, стояла минут 5. В дверь опять постучали, я замахнулась над дверью и ударила со всей силы рукой. Ой, это не надо было делать, я чувствую. Все стихло, я поняла, что тот, кто стучал с той стороны, сильно испугался и не ожидал такого поворота событий. Понятно. Только собиралась отойти, как в дверь постучали с большей силой. В одну минуту я подумала, что дверь слетит из петель. Я остановилась, и в квартире повисла гробовая тишина. Почти сразу я услышала, как кто-то или что-то дышит в мою дверь. И еще протяжно так, будто проблемы с легкими. Потом смех, такой издевательский и отдаляющиеся шаги. Честно сказать, я очень сильно перепугалась. Мне было страшно оставаться здесь. Вы, наверное, скажете: так нашла бы себе другую квартиру. Где я в Сибири найду недорогую квартиру со всеми удобствами? Денег нет. Ехать тоже некуда. Ну что ж, позову батюшку, вдруг он мне поможет. Уже ближе к 9 приехал батюшка. Я встретила его радушный и впустила в квартиру невысокий, пухлый, улыбающийся мужичок. Как только он зашел в квартиру, сразу же поменялся в лице, достал маленькую книжку и начал читать молитвы. Осветил квартиру святой водой. Я уже захотела закрыть за ним дверь, а он меня за рукав рубашки ухватил и тихо сказал: «Ты лучше вещи собирай и в другую квартиру уезжай. Ух, чую я, нечистый дух тебя тут поселился, и чувствую, что он смерти твоей хочет». Я очень напугалась, высвободилась из его цепких рук и закрыла дверь. Ну, это, конечно, какая-то страхолюдина. Я долго думала над его словами. Но что мне делать? Родителей уже давно нет на свете, денег тем более. Куда мне ехать? Да, конечно, в тот же вечер я решила найти новую квартиру. Спустя некоторое время стуки возобновились. Мне стало еще страшнее выйти на площадку и посмотреть, что за дверью. И речи быть не могло. Такая пауза. Ведь я верю в сверхъестественное. Году в 2009 я прочитала все страшные истории и пересмотрела множество фильмов ужасов. Раньше мне казалось это нереальным. Но теперь мое мнение изменилось. Через еще один день началось то, что до сих пор плотно засело в моей памяти.
Я проснулась ночью, на часах было 2:27, у меня перед кроватью стоит шкаф, он всегда закрыт на маленькую защелку. В эту ночь он был открыт нараспашку. На утро я не придала этому особого значения, но после как это повторилось, я сильно напугалась. Теперь и монстры в шкафу есть у нас. Не может же шкаф без причины открываться ночью подряд. Итак, а на этом мы заканчиваем наше видео, поэтому ставим лайки, чтобы вышла новая часть. Давайте 5 лайков и новая часть. Всем пока!